Сейчас. Нет, я постою, я хочу так вам глаза смотреть. Значит, закон Украины вышел 28 грудня, опубликован был 5 сечня. В декабре мы никак не, не могли победить. 5 января, когда закон только был на сайте, мы его прочитали, мы тут же ж почитали внимательно и сделали запрос, что до разъяснения до нашего департамента. На даты нам, как трактовать этот закон, смены до 60-й статьи. Виктория Викторовна есть, вот она курирует отдел в Чернобыльске, она подготовила сегодняшней встречи, она будет рассказывать вам по этим делам. Я хочу, чтобы вы рассказали. Вот здесь сумма 1210, да? И подпись, вы мне ваша Ну, понимаете, да, да, Я не... понимаю, что вы скажете, вы оплатите, да, нет. Я не могу вам такое а когда? А как Нет. же вы прислали письмо мне на работу? Подождите. Это второй вопрос финансовый. Посмотрите, ну, а более двух, не будем за указы, тут Чернобыльской отпускной, более двух тысяч, на руке 1200. Сумму подоходного налога внесли в общий заработок, высчитали подоходный, кто мне компенсирует? Конкретно, кто? Фамилия? Конкретно, по Или организация? Конкретно, по вас. Я думаю, будет разъяснение, мы будем делать запись, еще до высказывания, а то от А мы кормим. Есть... Сколько мне ждать? Я кушать хочу ну, мы каждый день, понимаете? Вы же получили отпуск. Получили. Я вам скажу, кто мне их давно. Я знаю, где отпускные. Покажите, пожалуйста. Покажите, где Сабвес перечислил мне на карточку денег. Мне пошли только по фишке, я их не получал. Все фишки и компенсации, какие вам сейчас начисляются, вы начисляете. Начислялись до 1 января по двум законам. Есть закон Украины. что ты за... Я вам задал конкретный вопрос. А почему до сих пор не оплачивают? Нет источника финансирования. Я буду их назначить источник, мы вам так вы прислали письмо, чтобы мне не предоставляли отпуск. Ну будет разъяснение, по какому закону вам... Жрать мне когда? Когда будет ваше разъяснение, извините за выражение. Когда будет финансирование. Вы мне знаете, знаете, просто вот я плюну на них. Вот это сколько подоходного, давайте со своего кармана кляну, сейчас пойду куплю носков и потом на оттуда переправлю. И потом я привал на вот эти 1200. Компенсируйте мне подоходный, а потом ждите. А я на эти деньги говорю... Пойдемте вместе на скидку. Ну, Тут сидеть, хорошо. Людей трусы, колодцы. Лапшу на уши на уши Что вы это делаете? А? Люди не сплять. Послушай. Да, да что слушать, я тут. Да было все счастно, не чтобы неловко было. Оля Саникович, буду Если даже министерство раз. подзывало свои письма, то что их впрот, буду отзывать? Почему да, а послушайте, да. вы можете выслушать. В да. 2014 году. С первого, оно ну, ну, не касается вас, но с 1 июня, июля было отменено допомога подобно уход до затейных до трех лет. То есть был закон и допомогу детям до трех лет отменили. Так, а Нет, я вам сейчас скажу по вот этим письмам. А почему допомога, это детей? Допомога, ну вы послушайте, да была Людмилина. То есть мы давали разъяснения и в засобах массовой информации, и везде. Но через два месяца все и департамент, и министерство укорили нас в том, что мы каждую мамочку письменно не поведомили, что это Людмилина. То есть, чтобы уйти от этого, мы вас письменно всех поведомим. Это такой же идея закона. То есть мы должны человека проинформировать про эти змины. Вы мы вас проинформировали о том, что мы слышим змины. Для искусственного что У нас есть куча запросов. Запросы на запросы народному депутату, запросы департамента. К сожалению. Но мы вас должны были письмово поведомить. Если бы мы вас письмово не поведомили, ваши действия дальше а ответная реакция. Вы нас не поведомили. Однозначно было бы такое. Поэтому мы вас проинформировали, так как нас Требовали. И есть департамент, что до проведения разъясненной работы. И до 14 лютого провести с каждым разъясненную работу и информировать департамент. Мы сделали так, как от нас требуют, по законодательству. Каждому из вас вручили и поведомили, чтобы вы были знали. Если бы мы не поведомили, вы бы сейчас нам предъявили претензию о том, что мы, управление працей, ничего не довели до вас всю информацию. Скажите, можно это сейчас? Я сейчас, сейчас, object, сейчас. А сейчас. Эээ... кого Эээ, а сейчас вот это письмо лично обидело? Скажите. Чем? Какая-то Все. как? какая фраза, которая лично вас обидела? <с onion> какая? Ну какая? Лично? Да? Лично обидели. Потому что инвалидов войны удостоверение выдавал комиссариат и значок каплю крови как участника комиссариат выдавал. На каком основании? Отменила Конституция это. 22 статья отменила, что забрать у нас, лишить нас этого. Или мне идти выбор просить. Как я буду просить? Как это государство мне восстановило? мне? И второе, Статус чернобыльца никто вас тоже никто вас сегодня забирает. Так получается выбирать, да. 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 батень, на каком основании я должен выбирать? Какой вопрос? к управлению теперь, труда. Какой теперь, теперь второе. Как она это может второе. сегодня второе. так давать по-другому, если у нее решение, это законодательство? Решение стратегии. судов. А наш. не было этого А не было законодательства. Александр, я еще повторяю. давайте читать Давайте Давайте Честно говорить, не так, как вы опять, вот при всей толпе честной, вы опять неправду сказали. Было твоей дома, говорит. Ведь так было, когда мы, я говорю, Денисюк, О. О. мы сидели у вас в кабинете, Александр Георгиевич, она сказала тогда, пока мы не будет разъяснений, мы ничего не будем, никаких физики не понимают. Ваши слова я будут, получу. ваши слова. Ну а теперь через два дня, через два дня мы получаем. Вот это письмо счастья, мне надо это письмо счастья. Письмо счастья он показал вам на предприятии. Я могу, Дорошенко Сашка, который пришел деду уже седьмой десяток, он пошел протезироваться, ему говорят, извини, нет. А И ему это необходимо, раз. это, жизненно необходимо. И весь вынужден поехать в Харьков. Что там ему? Ему то будет операцию делать на челюсти. Она ему рассказывает. Я ни в коем случае медицину не набил. Никакой медицины для вас нету. Ни к аптеке, ни к вам. Все, без вопрос мимо. Потому что, вы говорите, кто обидели? Все ходите это письмо счастья. И письмо счастья, это поставить в известность, это, это мелочи. То, что она всегда здесь расстала, это на предприятие. Это на коммунальные, я не знаю, как еще. Все предприятия разослали. Впереди паровозы, лидеры. Такое, если вы вот такие законники, законники. Это как, уровень вот уровень сейчас, сейчас, закончу. Если вы такие по закону живем, по закону, почему вам вот, вы нам пять лет, мы через суды доказали вам, что вы нам не правда, не по закону платили деньги. И мы до сих пор ждем. Тут вы не спешите впереди паровоза. Мы подождем, когда будет разъяснение. А тут впереди паровоза. И не обманывайте Ольга Петровна, не обманывайте. и когда один придут, нас, когда ему придут. Когда придут, а, а, не а, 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 что... а, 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 завтра.

Люди б ждали, мы уже це прошли. На 6, на 7, на 8 задерживали на продукты харчувания. Мы уже это прошли. Вспомните, поехали в СТИК. Люди б ждали. якби не это вот да что вот тут написано? Вот вот можно тут? я скажу по-отцам? Нам сказали, что? что это нас поведомили. Нас не поведомили. А Надо там? выражаться правильно. Нас приглашают для того, чтобы мы выбрали одну из а них. Нет, это не поведомление. Да. Поведомили это так, а подойдите, там, делал, мы с вами поговорим. А тут нам предлагают сразу выбор. Я сейчас отвлекусь чуть-чуть от да. Моему сыну приходило уже две повестки и приходила милиция. Он у меня прописан, но со мной не живет. Я сказал категорически, ни на какое, а то он не пойдет, ну, потому да, что да. я потерял нервы, здоровье больше, чем в Чернобыле, вот здесь вот. И чтобы он потом по моим следам ходил. Да, да. Никогда да, такого да, не было. Да, это, да. это ваше право. Это наше это право. право. Вот я это. Хочу, вы сказать, понимаете, да. когда шла война в Ираке? Ни одного солдата не оставили в Ираке. Американцы всех убитых вывезли к себе и при похоронах, это по телевизору в новостях показывали, каждый игрок накрывали американским фланг и говорили, этот солдат погиб за Америку. Вот, вот это называется патриотическое воспитание. А у нас патриотическое воспитание. Я сейчас наслушался Поликлинике, вот, когда правильно. проходил медкомиссию, как там все на чернобыльцев, потому что правильно, но ну, нас вызвали два человека, ну очередь не пострадает, но люди уже так все обозрены, опять эти чернобыльцы, опять эти чернобыльцы, куда не придешь, я вам клянусь, я ни разу на маршрутке не проехал, не заплатив деньги, я не хочу да, выслушивать вот это все, что правильно. по отношению к нам.